представляем сегодня выставку Город ритм». Это выставка о городе и о музыке. В основе объединения работы была идея показать общие аспекты восприятия музыки и архитектуры. Все мы знаем фразу, что архитектура это застывшая музыка. Вот. Ну и мы как бы для себя, нам было интересно действительно вот объединить работы и сделать это. В целом. Первое, что мы хотели передать, что архитектуре, как и музыке, свойственен ритм. Это и название нашей выставки отсюда. Мелодия это ритмичное упорядочение звуков различной высоты, их временная упорядоченность, архитектура это композиционная упорядок форм, и э, также музыки, как и архитектуре, свойственна своя эмоциональная выразительность, потому что, ну, мы думаем, вы с нами согласитесь, что слушая прекрасную музыку, э, мы там, можем испытать э, множество эмоций, там, радость, грусть, э, тревогу, веселье. То же самое мы считаем можно испытать любой из архитектурной шедеврами, вот. даже восторги и уныния, в общем-то, все просто. И поэтому э, вот, ну, постарались реализовать, как мы это видим, как мы это чувствуем. И э, ну, такие художественные, наверное, приемы выражения ⁇ это светотени, это контура, фактуры. Еще, пожалуйста, по технику выполнения еще. Мультиэкспозиция, не тело расскажите, что оно в техники. Да, здесь город представлен, ну, в общем-то, город представляла я, музыку Тина. И город здесь представлен геометрией, упорядоченностью, ритмичностью. Ну вот, ну, наверное, так. Говорить не нужно. видно, да. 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 Вот. А э, утиные работы сделаны э, мультиэкспозиционной съемкой. То есть это э, вот, два кадра в одном. Вот, сочетание там, быстрой выдержки и длинной. И ну, в результате получается такие, вот, такое волшебство. Uh -huh. Это то, что хочется сказать. И хочется пожелать приятного просмотра. Ну, мы стараемся.